Всем привет, друзья, с вами Шред. И сегодня я буду играть в Skywars на Lastcraft. Вы не ослышались. Skywars. Мы будем играть. Как вы помните, я коплю на иссушителе. Ну, вы не помните, я это видео не выложил. Я выложил. По-моему, выложил. Да, я его выложил. Я коплю на иссушителе. У меня пока что 0 монет. В прошлом видео, как вы помните, я установил скин. И не знаю, потому что у меня это видео сокрушается. И вот что, лестница есть. Так, где лихилки? Такие ботинки неплохие. Конечно, они не совсем прям лучшие. Но хоть что-то да есть, это главное. Хотя бы я не голенький. Блин, что-то лагает. Ну, конечно, это опасно сейчас сделать, но я рискну. Так, чанки на 7. ПП. Опа. Ай, ай. Ребята, я отжал паузу, чтобы посмотреть, лагает. И лагает, конечно. У меня на Honor Games не очень так лагало. Кристаллекс. Не, реально. Копия Кристаллекс, только, по-моему, покемонов поменяли. Немножко добавили, немножко убрали. Да, точно. Это та же самая карта, что и на Кристаллексе. Где мой второй сундук? Я его не вижу. Второй сундук. Второй. Да и первый я кое-как увидел. Так. Шлем, броня, лук. Это. Потом это. И дерева тут совсем немножко. Так. Скорее всего, это на прозапас. Еда, регенерация, кстати. У меня есть лук. Я не очень хорошо мечусь. Но надеюсь, что я хорош. Назад смотришь? Поздравляю, не смотришь. Вы победили. Рано. Давай, стреляй. Я хочу еще стрел. Блин. Ну шо, боишься, труса? Труса. Вы поняли, а? Ой, опасно. Как это опасно. Стрел много стоит, кстати. Мне это очень не нравится. Хилься! Да, молодец, ешь. Нет. У него есть еще стрелы. Назад оглядываться. Блин. Спасибо за просмотр. 2 игры, неудачи. Удачи и пока. Надеюсь, что вы поставите лайк и подпишитесь. Позовите друзей. С вами был Шред и мой прекрасный скин. Всем удачи и до новых встреч. Пока.